там меня видно. Вот, запустил я фрезерный, короче. Ну, в общем-то, что, сейчас я покажу поближе. Сейчас я стружку отпилю. Есть тут царапки. Видимо, когда фреза обратно идет, вот тем краем цепляет стружку. Вот. И получаются такие царапки. Что тут рассказать? Сейчас подальше подвину. Делал вот этот шкив штурвал. Там полностью были убитые шлицевая. Вот его родное, но там все болтается, шлицы наваренные. Здесь вообще непонятно, на что похоже, болгарка пиленная. Сделал новое, все крутится. Вот здесь, получается, поставил новый я насос от 676 фрезерного. Он плунжерный, там 6 плунжеров, на каждую трубку отдельный плунжер. Качает офигенно, все хватает. Бачок родной, сделал переходную такую плиту
Поставил насос, короче, сделал масляную систему заново. Этот штурвал тоже получается то же самое проблема, как и здесь. Новые вот эти две детали делал сюда. Теперь все цепляется, крутится. Вот. Ну, в целом сделали фиксацию. Здесь фиксацию. Здесь тоже. Ну, можно сказать, что фрезер уже работает. По крайней мере, делает детали для себя, для ремонта себя. Уже пробовал я фрезеровать на поворотном столе. Ну, шлицы как раз таки вот эти вот я фрезеровал. Все получается. Осталось проблемы. Ну, какие? Это не проблемы, это просто недоделки с электрикой. Нужно сделать электричество. Ну, а так фрезерует. И на него я фрезеровал планку прижимную. Вот здесь она снизу стоит, получается. Она длиной она 300. И вот на этих 300, получается, поверочная линейка, я проверял с КМДшками. Полсотки, короче. Не прямолинейность. Вот такие вот дела. Пока все.